Что я натворила? Все еще можно исправить. В этом прелесть пушистого леса. Волосы еще отрастут. Но до фестиваля это не случится. Ой, зачем я так поступила? Я хочу вернуть свои волосы. Тогда нужно за ними пойти. Ура! Стойте, вот они, мои волосы! Вернись, пожалуйста! Ха, попала! Стой! Я знаю этот голос. Вот они! Я так и знала, что это ты. Да, это я, но то принц. Кто угодно, но не принц. Даже не мечтай вернуть свои волосы, Челси. Во мне она больше не нуждается. Я ваша. Посмотрим. Ау! Пускай вспомнит, кто я такая. Мы им покажем. Понял? Но я не хочу носить на голове обувь. Так лучше? Немного чешется. Какой разборчивый. Я знаю, что ты поссорилась с волосами, но ты расскажи, что ты чувствуешь. Вот увидишь, все будет хорошо. Простите за то, что я так сильно вас дергала. И за то, что рассердилась. Вы тут ни при чем. Я была очень расстроена. Я не могла объяснить, кем я хочу быть. По правде, на фестивале я хочу быть самой собой. Даже с ночной прической. Я люблю свои волосы, как они есть. Вы вернетесь? Я и подумать не могла, что ты так это воспримешь. Я сматываюсь. Пойдем, Мото, фестиваль начался! Красиво. Я тобой очень горжусь. Мы вернемся совсем скоро. До встречи, Барби! До встречи, Берта и Хейзель! Говорящие деревья! До свидания! До Спокойной ночи! До встречи, Челси!